Пантеон. Все пути морского сада Бургаса ведут к Пантеону. Он находится в центре солнцеобразного перекрестка аллей, ведущих ко всем уголкам парка, так что у вас есть реальный шанс во время своей прогулки рано или поздно прийти к нему. Благодаря своей монументальной структуре и внушительному виду, Пантеон трудно пропустить. Он – важный элемент бургасского пейзажа, и это делает его излюбленным местом встреч. Пантеон возведен в 1981 году и имеет форму кольца, которая в двух местах прервана внушительными фигурами ворцов антифашистов символизирующими непобедимый триумф победы социализма над фашизмом. Вообще, когда речь идет о соцарт и соцархитектуре, все очень внушительно, патетично и монументально. До 1989 года в центре памятника находилось захоронение, по-болгарски «Костница», сохраняющая мощи борцов против фашизма. А над ней горел вечный огонь, почитающий их дела. Если смотреть сверху, кольцо превращается в солнце с красными лучами. Здесь не нужна объяснение. В течение лет, когда огонь горел, он был круглосуточно охраняем военным караулом. Любопытный факт. В определенные дни года военный почетный караул был доверен ученикам-отличникам, которые были одеты в морскую униформу, дежурили парами и были вооружены бутафорными автоматами. Сегодня, несмотря на то, что много людей хотят, чтобы все следы коммунизма были стерты, памятник все еще сохраняет свое ключевое место в городской культуре, а площадь перед ним превращена в скейт-парк. Вечный огонь оказался не настолько вечным. Останки из косницы переместили, а дорожки к центру кольца перекрыты решетками. Но, несмотря на это, пантеон продолжает быть достаточно внушительным и заслуживает того, чтобы его посетить. Так что, когда будешь в Бургасе, ты знаешь, что делать.